Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Слышно меня? Да. Машаллах. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллахи, саллаллаху алейhi вассалям. Аллахумма шрах ли садри ва яссир ли амри, вахлюль ухдатам мин лисани, яфқу қавли. Аллахумма аллимна ма янфауна, ванфана бима алямтана, вазидна ильма. Субханака ла илма лана илля ма алямтана, инника антал алимул хаким. После этого мы рассказывали о недугах сердца. Мы проходили тему, то есть книгу «Недуги сердца» в Исламском университете Украины онлайн-режиме. Мы дошли, получается, рассказывали вам общую тему, если сказать. Это была у нас общая тема, название, сейчас скажу вам, «Современное проявление роскошества». И мы дошли, получается, до покупки автомобиля и им подобное. Мы говорили, пятые свадебные торжества люди делают, и они чрезмерствуют в своих свадебных торжествах. Когда человек чрезмерствует в свадебных торжествах, что получается, какие последствия бывают? У людей ради того, чтобы выйти замуж, допустим, женщина, или мужчина ради того, чтобы жениться, у них были какие-то условия, но их условие привело их к харамному заключению брака. Каким образом? Сам брак не харам был, но однако они взяли кредит, деньги, допустим. Это кредит, проценты были, лихва была. Это харамную операцию они сделали. Это большой грех они сделали. Не будет этот брак благословенным. Почему? Потому что они начали брак нехаляльным путем. Также, допустим, и другие, допустим, во время уже брака, уже бывает что? После брака бывает уже зифаф. Пир бывает, свадебный пир. И в этом пире бывает, у некоторых людей участвует алкоголь и запретное что-то другое. Тогда что, благословение будет им в жизни, ихней жизни благословение будет? Не будет им благословения, потому что они начали свою совместную жизнь харамным путем. И так много можно перечислять. Теперь мы сказали шестое, дорогие телефоны, аксессуары, номера. Седьмое мы сказали автомобили, украшения к ним, их номера. И теперь восьмое мы остановились на этом. Восьмое, чрезмерность в строительстве дома и обстановки. Как любят, мы сказали пример, как на Кавказе. И другие, может быть, такие вещи делают на Кавказе. И в других странах, может быть. Строят они большие дома. И рядом с этим домом есть как будто избушка. Или как будто, как говорится, кухня с одной комнатой. И большинство они там живут. Большинство там живут. Вместо того, чтобы жить в обычном своем доме. Да, кухню можно иметь, отдельную кухню, как говорится, с навесом. Не проблема. Но проблема в чем? Туда заходят только редко. Для чего построили такой шикарный большой дом, если там не живут они? Итак, многие семьи меняют мебель регулярно. Итак, мы сказали, чрезмерство в строительстве дома, постройки дома. Посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадисе Джибриля приводит нам: алямату саа, признак конца света. Люди будут соревноваться по стройке домов. Хоть строить дом халяль, качественно строить дом халяль, но чрезмерство, сумасшествие именно в этом роскоши, в домах, ремонтах, в мебелях, обстановке этого дома. И тут человека приводит к чему? Приводит человека в конце концов. Ради этого роскошества человек начинает с ума сходить просто-напросто. Делает он разных видов преступлений. Делает он ради этого дома, быть может, он виллу купил там на Красном море, на Средиземном море. Чтобы купить себе эту виллу, он идет на все харамное. Идет он на явно харамные дела он идет. Допустим, может обокрасть народ, банк, скажем, народ, кидать людей. Итак, продавать спиртное, алкоголь, наркотики. Это харамное. Ты разрушаешь общество. Сколько людей умирает за год? Посмотрите статистику из-за алкоголя.
из-за наркомании, из-за сигареты и разных этих, скажем, да, запретных продуктов. Многие семьи меняют мебель регулярно. И этот процесс идет практически постоянно. Некоторые меняют мебель раз в полгода. Другие раз в год меняют. Тогда как остальные делают это раз в 3 года или 5 и так далее. Допустим, если кто-то поменял в 10 лет мебель, он другую поменял. Это не будет исрафом, если есть у них возможности. У некоторых, я знаю, мебель 25 лет даже бывает. То есть мебель у них 25 лет, и они богатые. Они могут себе купить таких 10 домов вместе с мебелью. Но они сохраняют свое имущество. Мебель неплохая, хорошая. Пусть стоит она. Что она сделает? Итак, некоторые меняют эту мебель, мы сказали, раз в полгода или в год, или в 5 и так далее, в соответствии с финансовыми возможностями. Он тут говорит в начале, как мы сказали, раз в полгода, раз в год бывают люди, так как остальные более умеренные, чем они чрезмерствуют роскоши. А другие 3 года, 5 лет, они слишком богатые. Они поменяли свою мебель 3 года, 5 лет поменяли, или 10 лет они поменяли. Хорошо. Иногда мы видим в Турции или Европе, допустим, я был и там был, мебели они не выкидывают, они их выносят, чтобы люди, кто нуждается в этой мебели, уносил себе. Это правильно делает, кто нуждается. В соответствии с финансовыми возможностями каждой семьи. А уж о приобретении различных украшений и предметов роскоши для дома можно говорить бесконечно. Что только не появляется в домах из предметов как местного производства. Валлахи, я не завидую этим мебелям, этим ремонтам. Просто мы это все видели, но когда пришла война ко мне домой, и как убили мою мать, и как разрушили все, после этого, как говорится, да, вкус этому дунью пропал. И я вам закину, иншаллах, на тааллум. Закину то, что сказал имам Куртуби. Эта дунья похожа на воду или на дождевую воду. Как оно меняется, эта дунья. Поэтому ради этого дунья не стоит себя губить, свое общество губить, свой народ губить, свою семью губить, свое время губить не стоит ради этого дунья. А уже приобретение различных украшений и предметов, роскоши для дома можно говорить бесконечно. Что только не появляется в домах из предметов как местного производства, так и привезенных из-за границы, и дизайнеры интерьеров зарабатывают на этом большие деньги. Эти дизайнеры сидят, то есть им делать нечего. Они рисуют, сидят и рисуют тебе. Вот так нужно поставить мебель, если так поставить еще лучше, эту мебель надо убрать, другую принести. Они просто сидят и зарабатывают на этом, эти дизайнеры. И так дальше он говорит тут, на этом большие деньги делают дизайнеры. В наше время само по себе дизайн не харам, если не харам он делает это. В наше время даже ванные комнаты стали украшать как парадные залы. Представляете? Туда идет этот человек в уборную. Сколько там проводит? Час? Максимально час он проводит там. А остальные часы он проводит обычно у себя. То есть, извиняюсь, обычно в комнату он проводит. В ванной комнате не стоит столько тратить времени и не стоит столько тратить имущества. Это вообще люди с ума сходят, получается. И люди с ума сходят и начали делать даже золотые, то есть или позолоченные золотые унитазы. Стали украшать как парадные залы мозаики, мрамор, хрусталь. Это имеется в виду, вот эти люди больные этим миром. Они хотят жить в раю в этом мире, но никак они не получат это. Не получат они, получается, как бы они ни старались, они просто сами становятся рабами своих страстей. Они рабами стали. Они сами себя погубили. А рай на самом-то деле не в этом мире. Рай не бывает то, что исчезает.
Рай не бывает, представляете, в раю посланник Аллаха сказал, саллаллаху салям, когда покушаешь фрукт, каждый раз он улучшается в раю. Покушал ты яблоко, допустим. В следующее яблоко еще вкуснее, еще лучше. В раю такое. Посланник, саллаллаху салям, говорит, «Маля айн раат, валя узун самиат, валя хатра аля кальби башар». То, что человек не видел, не слышал, не пришло ему в голову человеку в раю. Так к чему стремится человек в этом мире? То есть он хочет сделать этот мир раем, никак не получится. Никак. Небеса же из небес невозможно сделать, как говорится, землю. Невозможно. И это сумасшествие людей, с ума сходят они. Лучше им уверовать в Аллаха, его посланника, и внимательно прочитать Коран, если не понимает арабский, если не понимает, понимание Корана, как ученые объясняют нам, бывает 4 вида. Аллах один смысл оставил у себя, как элиф лам мим. И другой смысл знают ученые. Другой смысл знает, если он арабист, арабский знает. Другой смысл знает талиб аль-ильми. Четвертый смысл знает арабист, обычно арабский носитель. То есть арабист имеется в виду, хороший арабский язык, кто знает. Не амми, кто знает, не на простонародье язык, аммийский язык. Не этот язык, а чисто арабский язык, тот, кто знает. Тогда он сможет понять 4-ю часть Корана. Баракаллаху фикум. А другие части он не сможет понять, потому что есть ученые, которые разбираются в них. Итак, дальше, 9 теперь. Чрезмерность найме прислуги. Сегодня многие уже не ограничиваются тем, что нанимает помощницу, которая помогает хозяйке дома справляться со своими обязанностями и выполнять домашнюю работу. Некоторые нанимают уже несколько служанок. Одну для уборки, чрезмерно, смотрите. Другую для приготовления пищи. Третью для присмотра за детьми и так далее. А быть может, в некоторых местах за каждым ребенком у них специальная служанка. Напоминает садовника, или нанимает, извиняюсь, садовника для ухода за деревьями в саду, нанимает охранника и водителя, а то и несколько для каждого члена семьи, как мы сказали. В некоторых домах прислуги оказывают больше, то есть прислуг у них больше, чем членов семьи. Субханаллах. Человеку самому полезнее заниматься землей. Землей своей заниматься человеку полезней. Да, если не справляется там помощник, он нанял слуг, это понятно. Можно, но не чрезмерную, если даже ты богатый. 10. Чрезмерность отдыха и развлечения. Строительство и оборудование развлекательных комплексов и гостиниц требует огромных средств. А теперь попробуйте представить, сколько средств тратят на эти весьма популярные объекты их посетители, приезжающие туда пожить, отдохнуть, поесть, поиграть, покататься на аттракционах и так далее. Как в Дубае, как, допустим, этих местах. Люди с ума сходят там. Люди в хлопушках кидают $1 миллион или миллионы долларов. Когда рядом с ними люди нуждаются в этих долларах, они ради того, чтобы ради забавы, ради кайфа, извиняюсь за выражение, это арабское слово само по себе, ради наслаждения имеется в виду. И не кидают миллионы наверх. Что у них, башка не работает, что ли? Правительство не работает? Они понимают, что это роскошество? Не понимают, что это исраф? Не понимают, из-за этого одна из причин гибели народа была? Гибели народа было. За что? За то, что они роскошествовали, с ума сходили по богатству. Приобретение вещей, посмотрите, история прошлого народу. Это зульм, это поедание имущества ложным путем. 11. Приобретение вещей, принадлежавших заменительностям. Платок Умму Кульсум был продан. 11 теперь посмотрите. Умму Кульсума платок был продан за сколько, скажете? $5 миллионов. 5 миллионов долларов, как можно за обычный платок? Из-за ее разврата, что ли? Умму Кульсума. Ручку, которую Наджиб, то есть Махфуз звали его, Наджиб Махфуз, египтянин, писал свою ересь.
и неверии, писал он. Продали за $6000. Обычную ручку. За $6000. Нашли дураков, как говорится. Одежду принцессы Дианы разрезали на маленькие кусочки и продали каждый. Представляете, сколько у него гардероб у одежды, то есть у этой принцессы Дианы. Гардероба у нее много, наверное, там. И каждый кусочку продали по $25. И получили прибыль в миллионы долларов. И это очень выгодная торговля. И посредством которой можно нажиться на богатых людях. Все эти проявления роскошества встречаются в современном мире и представляют огромную опасность для общества и для государства. Эти люди опасны для государства и для общества. Из-за них приходит общая беда, как мы вначале говорили. Мы должны быть бдительны и помнить о них, чтобы вовремя остановиться. Будь умеренным во всех делах. Баракаллаху фикум. Умеренным. И так дальше. Посланник Аллаха вначале мы сказали, сказал он, сердца наши сосуды. Хадис имама Ахмада. Что там появится, то и показывается. Об этом речь. Что он накопил, если человек накопил пристрастие к роскоши, к богатству, зарабатывать, быть богатым не запрещено. Повторяю опять. Зарабатывать, быть богатым не запрещено. Быть пристрастным к богатству, роскоши, это запрещено. Это опьянение. Это переходит к поклонению, к дунью, к богатству. Посланник Аллаха сказал, «Таиса абда дирхам, ва таиса абда динар, ва таиса абдул камиса». То есть раб динара, дирхама, одежды и других мирских вещей. Становится человек рабом мирского. А он не сотворен для этого. Он сотворен для того, чтобы испытать в этом мире, а испытание его он должен пройти поклонением. Он должен пройти подчинением Аллаху, этот мир. Он должен быть подчиненный Аллаху Субхану ва Тааля. Извиняюсь, сейчас выключу. Итак, дальше причины роскошества говорим теперь. Хадис мы вам объяснили. Рабы говорят, «Куллу ина иняндау бимафи». Каждая посуда или сосуд показывает то, что у него внутри. У меня в стакане вода. Показывает она. У них бывало, есть до сих пор глиняная посуда, оттуда выходит обычно вода. Воду наливает, они становятся прохладной. Когда ставишь его под тенью, этот кувшин с водой, он бывает прохладным. И арабы говорят, «Кулу ина иняндау бимафи». Сосуд показывает то, что у него внутри. И человеку то, что накопилось, его мама, его папа, его окружение, что его, к чему его учили, окружение, его школа. Его школа это окружение. Не 11 классов всего лишь, это окружение, школа. И дядя пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, почему он не принял ислам? Потому что его окружение не дало ему принять ислам. Потому что его окружение его останавливало принятие ислама. Хоть он знал сердцем, защищал его делами, но слова не сказал он единобожий, поэтому он не стал мусульманином. Мусульманином стать не всего лишь сердцем нужно верить, а нужно словами сказать и делами следовать. Иначе он не будет верующим мусульманином. Итак, ему помешала его окружающая среда, его школа. Как сегодня многим мешает школа получать исламское образование. Получать исламское образование. Что их спасет в этом мире и в ахирате. В этом мире беда. Посмотрите, что становится многими поколениями. Сколько звонит мне насчет разводов, проблем семейных. Люди звонят. Мусульмане, не мусульмане даже. Мусульмане и не мусульмане. Почему? Потому что везде развращение общества. Не исправление общества, а мы призываем, эта книга «Недуги сердца», объясняем мы призываем, чтобы исправили свое положение сердца. Когда исправится сердце мужчины и женщины, исправится семья тогда.
исправятся дети. Большинство детей, когда они слабые, маленькие, смотрят они на родителей. А родители, если такие, жадные, если родители, не отдают на пути Аллаха, не отдают они слабым, не кормят бедных, не кормят соседа своего. Баракаллаху фикум. Что получается? Они не показали пример родителей. И также будут жадными дети. Но также детям нужно научить, что должна быть умеренность везде, со всеми. И во время садака ты должен быть умеренным. Причин роскошества. Причин роскошества очень много. Ниже упоминается некоторые из них. Постараемся несколько перечислить, сколько сможем. Остальное, как обычно, мы будем заканчивать на других уроках. И первое он говорит: далеко летящие мечты и забвение смерти. Да, забыли они о смерти, мечта у них. Второе теперь: слепое подражание и влияние общества, как дяди пророка, саллаллаху алейхи вассалям, сказали, в котором живет человек. Где он живет, это общество, хочешь ты, не хочешь ты, желаешь, нет, влияет на тебя. И на твоих детей. Допустим, кому сильно не влияет, который борется, понимая, что это, где он живет, против страстей. Какие страсти? Я имею в виду шубухаты, сомнения религии. Если ты научился, себя научил, свою семью научил, своих детей научил бороться против козней религии ислама, против шубухатов, и ты научил их против, как мы сказали, шубухатов, сомнения вокруг религии. У них есть щит уже, они могут обороняться и также призывать они могут. Второе теперь, против страстей, то есть страстей ниже сердца, то, что находится, живота и между ног. Если ты научился, и ты научил своих детей оберегаться от страстей живота, вот роскошество мы перечисляем как раз, и то, что между ног, мужчинам и женщинам касается, тогда он сохранится хоть в грязном обществе. Он сделает это грязное общество, если это грязное общество, прелюбодеи, им подобные разных видов, и распространение прелюбодеяний в обществе, это что сказал посланник, саллаллаху алейхи вассалям? Распространяются массовые болезни. Гибель народа становится. Почему Европа приглашает к себе якобы притесненные народы? Почему? Потому что им не хватает. Потому что они сами гибель устроили у себя. Они узаконили прелюбодеяние. Они узаконили еще в наглую, еще узаконили они браки между полами. Имеется в виду какими? Мужчина за мужчиной, женщина за женщину. Даже за животных. И ждите гибель этих народов. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал нам, сообщил в хадисе, когда распространится прелюбодеяние, будет массовые болезни. А массовая болезнь, это что он сказал? Таун. Таун это массовая болезнь. Чума была раньше. Чума называлась таун. И оно убивало население. Оно убивало население раньше, как в Европе, как в России. Почему? Потому что прелюбодеяние было массово, известно было среди них. Насилие было известно среди них. В Средневековье все знают, наверное, такую историю. И теперь что получается? У нас нет примера, чтобы оттуда брать хорошего. Но если они произошли, допустим, технологии, возьмите технологии, оставьте грязь. Грязь оставьте, пожалуйста, не носите наши страны, там, где мы живем, грязь оттуда не носите, пожалуйста. Почистите себя, тоубу сделайте, оттуда выходите, пожалуйста. Без грязи приходите с технологией, допустим, образованием, приходите, то образование, которое нет у нас. И так дальше. Иначе гибель тоже нашего народа будет. Так же будут, как им гибель. Они приглашают к себе разных африканцев, приглашают к себе разные народы, без разницы им.
Почему черная рабочая сила им нужна? Рабочая сила. Негде. Роботов нет у них до сих пор, чтобы все работы исполняли. Так дальше. Слепое подражание влиянию общества, как в Европе. Дядя пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, тоже подражал своим. Влияние сильное было, не принял ислам, в котором живет человек, он не хочет оставить. Итак, многие люди живут слепо, подражая другим и совершенно не задумываясь, своих мозгов не хватает. Не задумываясь о том, правильно ли они поступают и разумно ли их поведение. Известно, что каждый человек стремится быть частью общества. Да, частью общества. Полезным, но не вредным, как прелюбодеи, как алкоголики, как наркоманы. Они вредные для общества. А в обществе полно проявлений роскоши и расточительства. Они тоже являются роскошествующие люди, которые гуляют там в Франции, с ума сходят богохульством своим. Что они делают? Они гибель приносят, общее наказание приносят опять за богохульство. Издеваются над Иса ибн Марьям, алейхиссалям. И что они ожидают? Что будет милость после этого? Нет, не будет милости. Верующие люди будут их проклинать в своих молитвах, которые верят Аллаха и Его посланников, которые верят пророкам Ису, алейхиссалям, которые верят Марию, алейхиссалям, его матери, чистой женщины, обрадуем раем. А в обществе полно проявлений роскошного расточительства, когда люди с ума сходят, и они показывают общенародно и призывают слабоумных людей, слабоумных, у них ума не хватает, они подражают таким же, не зная, не думая, не зная или не думая, что будет из-за этого последствия. Они спровоцировали гибель народов своего же, своей местности. Альхамдулилля, что Аллах справедлив, всех подряд на земле не потопил, как во время Нуха. Нух призывал 950 лет, еще сколько лет должны были призывать. Люди не отозвались. Мало, горстка людей, несколько человек только на ковчеге было. Нух призывал 950 лет. Сколько жил он, Аллаху алям, Аллах не сказал нам. И не ответили они на призыв, чтобы поклонялись одному Аллаху. Итак, эти люди то же самое, наоборот, богохульствуют больше и больше. Мы надеемся на милость Аллаха, что посланник Аллаха сказал, в последнее время после его пророчества не будет полная гибель его общины, будет только часть. Допустим, если мусульмане там распространили между собой зина, несправедливость, там будет землетрясение. Если там распространился ширк и другое, там будет распространяться землетрясение и гибель разных видов. Разных видов, будь это под именем болезни, допустим, массовой болезни. Это сами они себя. А другие части останутся, потому что они были повелевающие, одобряемые, запрещающие, запретные. Из этих людей, если будут, они спасутся. И эта община будет постоянно существовать, пока они призывают к одобряемому и запрещают от запретного. Некоторые люди считают, что в этом они должны быть как все. Нет, ты не должен быть как все, как богохульники. Ты не должен издеваться над Иса ибн Марьям. Как все во Франции издеваются. Нет, все не издеваются во Франции. Сторонитесь таких мест. И проявлять чрезмерность в еде, питье, одежде и жилище. А наша тема-то в этом. И мы имеем в виду чрезмерство, видите, открытие. Не как в Катаре, не как в других местах открытие. А хуже, опаснее для своей же страны. О Аллах, открой им сердца к исламу. Если ты не хочешь открыть их сердца к исламу, то накажи их так, как ты желаешь. И проявляет чрезмерность в еде и питье. Нельзя проявлять чрезмерность в еде и питье, одежда, жилище. Подражая может постепенно перейти к хвастовству. Многие люди стремятся перещеголять друг друга. И так они переходят от, видишь, у меня еда, у меня такое, у меня сякое. Хвастовство. Зачем это? Это высокомерие переходят люди. Итак, третье теперь. Плохое воспитание. Многие родители не указывают детям правильный путь в жизни.
Особенно если учесть, сколько разновидностей роскоши и расточительства видят они вокруг себя. Видят дети очень много роскоши. Сегодня, раньше, скажем, одну игрушку ребенка, если купили бы, ребенок радовался бы. 2 игрушки, роскошь для него была. Сегодня много роскоши у детей в игрушках, еде, питье. Много в чем есть роскошь у детей. У богатых есть, у даже бедных некоторых. У даже бедных некоторых. Но мы должны понять, баракаллаху фикум, что мы должны быть умерены во всем. И на этом мы остановимся, иншаллах, с этой темы мы начнем. Уже 35 минут тут прошло. У меня есть у вас вопросы? Мы начнем с 4-го. Будем рассказывать. Состоятельность, изобилие благ. Есть у вас вопрос?